Здравствуйте, вы смотрите Stop Fake News. Это 18-й еженедельный выпуск опровержения неправдивых новостей о событиях в Украине. С вами в студии Алина Суганяка и Марго Гантар. В этом выпуске вы услышите о том, что Life News распространили фальшивый документ о консультировании американцами Украины по военной стратегии, что история про луганского боевика, который бросился под танк, оказалась выдумкой, и что Первый канал недостоверно подал информацию с сайта stopfake.org. Интернет пестрит рассказом о герое луганского ополчения Александре Скрябине, который якобы бросился под украинский танк со связкой гранат. Новость подхватили почти все ведущие российские СМИ – Интерфакс, Комсомольская правда, Московский комсомолец, Вести и многие другие. История растиражированного в прессе подвига берет начало с записи в соцсети ВКонтакте. Администратор страницы сводки от Стрелкова пишет: «На моих глазах Сашка прыгнул под укровский танк и ушел героем за нас. Даже не знаю, что буду говорить жене и ее двум дочерям». Но сам Игорь Гиркин, известный как Стрелков, один из самопровозглашенных руководителей так называемой Донецкой Народной Республики, уже заявлял, что у него нет страниц в социальных сетях. А Александр Скрябин, фото и биографические данные которого были использованы в новости о подвиге, умер еще 29 сентября 2011 года от рака легких, о чем на его странице написали его друзья. Сейчас на его странице люди оставляют комментарии с восхищением по поводу его подвига и подрыва танка, а его друзья пишут под фото комментарии о том, что они возмущены тем, как именно СМИ потревожили память Александра. Российское информагентство РИА Новости сообщило о том, что в Украине совсем скоро начнется процесс реституции, возврата собственности бывшим владельцам. Претензии якобы могут быть предъявлены к имуществу, сменившему хозяев после 1917 года. Автор публикации Светлана Калмыкова утверждает, что такие обязанности накладывают на Украину соглашение с ЕС. Все эти допущения автора статьи не имеют под собой никаких оснований. Во-первых, договор Украины об ассоциации с Европейским Союзом не имеет никакого отношения к вопросам реституции. Текст договора можно прочитать на нашем сайте. В тексте договора термины реституция, восстановление, отозвание, возвращение прав, национализация, национализированное имущество не встречаются. Во-вторых, сам договор в основном ограничивается вопросами сотрудничества в экономической сфере. В-третьих, вопрос реституции не регулируется общим законодательством ЕС. Поэтому даже если бы Украина должна была полностью приблизить свое законодательство к нормам ЕС, о реституции вопрос бы даже не шел. Лента.ру и Life News опубликовали некий меморандум, якобы подготовленный для президента Украины Петра Порошенко американским исследовательским центром Rand Corporation. В документе украинским властям рекомендуется принять самые жесткие меры в случае провала мирного плана на востоке Украины. В частности, вторая стадия плана предполагает захват территорий. В города якобы должна вводиться бронетехника, которая будет открывать огонь по всем вооруженным людям. Всех мужчин якобы должны будут направить в фильтрационные лагеря. Активных ополченцев предают суду. Собственность осужденных конфискуется и передается военным, отличившимся во время операции. StopFake отправил запрос в Rand Corporation. Мы спросили о подлинности распространяемого документа, уточнили, проводит ли центр исследования для украинской власти, и получили следующий ответ. Мы не писали меморандум и не имеем никакого отношения официального или неофициального к консультированию Украины по военной стратегии, направленной на восстановление центральной государственной власти в Восточной Украине. Кроме того, StopFake обратился к профессиональному переводчику и носителю английского языка с просьбой прокомментировать, насколько грамотно составлен данный меморандум. Он нашел в документе ошибки, их не слишком много, но достаточно, чтобы вынести вердикт о том, что текст писал не носитель языка. И, наконец, очень важно отметить, что сайт Before It's News, на котором изначально появился текст меморандума, это портал гражданской журналистики, где написать статью может любой желающий, как на Википедии или в ЖЖ. Причем на портале в последнее время стало появляться все больше статей о призраках, пришельцах и теории заговора. 7 июля на YouTube появилось видео, а точнее слайд-шоу с фотографиями вырытых могил и аудиопризывом распространять это видео. Радиус Луганска. Внимание, объявление. Надо сделать срочно репост новости. В данный момент, сейчас в Славянске, укропы откопали могилы своих двухсотых, которые они сами расстреляли. В эти могилы в данный момент ложатся свежие трупы мирного населения.
Далее говорится, что это все делается для картинки Укрсми, чтобы якобы обвинить во всем ополченцев. Поэтому всем срочно нужно делать репост этой новости в соцсетях. Но это слайд-шоу не соответствует реальности. Разберем слайд-шоу, которое состоит из 4 фотографий. Вот первая фотография в слайд-шоу, а вот оригинал фотографии из Мексики. Фотографию обрезали и оставили только ее центральную часть. Следующая фотография также была сделана не в Славянске, а в Одессе в 2010 году. Третье фото было сделано в Херсоне полгода назад. А на 4-м фото в правом верхнем углу видны кирпичи, а точнее часть стены. Так что это даже не могила, а вырытая яма возле какого-то сооружения. Российский Первый канал в вечернем выпуске в своем сюжете использовал материал StopFake.org. Следующий миф украинских средств массовой информации: Крым на грани продовольственной катастрофы. В качестве иллюстрации фотография пустых полок в магазине. И кажется совсем не важно, что снимок сделан несколько лет назад в американском супермаркете. Главное — напугать туристов с Украины. Заметим, что на экране появляется фотография с надписью «Фото с сайта StopFake.org». Первому каналу следовало уточнить, что мы не автор фейка, а его разоблачитель. Иначе у зрителей могло сложиться впечатление, что StopFake распространил неправдивую информацию. Это были фейки, замеченные нами на прошлой неделе. На нашем сайте вы можете также узнать о том, что в Виннице не убирают мемориал славы, о том, что Новопошта опровергла информацию о передаче посылок сепаратистам в Северодонецке и многое другое. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Благодарим за ваш интерес и поддержку. Если вы считаете проект StopFake нужным, вы можете помочь нам. Реквизиты для перечисления средств на развитие проекта находятся на нашем сайте stopfake.org. Оставайтесь с нами.